Мы были в зале, как только начали шарахать, мы все это люди, в коридоре сюда привязали. Стекла нету вообще их. Если обстрел, ты можешь там вернуть, лечь на землю, проползти там и заползти там в подвал. У нас возле третьей школы есть подвал. Обидно, что просто в первой там нету вот, за укрытие. Все дети маленькие боятся, потому что они не знают, что, что, они, что это такое война. и... И танки везде разъезжают, и машины военные везде и, и, и снаряды подбивают и стреляют опять с них. Я тут родился как-то, я тут родное место, я уже как-то даже привык. Третий год пошел уже. Для нашей области в последнее время действительно остались тяжелые военные будни. Наши жители страдают, не могут в свое время обратиться за помощью. Поэтому мы, исходя из анализа оперативной обстановки, исходя из обращений граждан, приняли решение и в старой части города открыли два пункта по оказанию полицейской помощи. Установили там буржуйки для того, чтобы люди могли прийти обогреться, установили дизель-генераторы. Чешкие люди, которые всех маленьких детей охраняют, и всех и голод охраняют, и всех людей, бедных, хороших охраняют. Самое сложное время, все подразделения, не только полиция, наверное, и ДСНС, все работают в тесных взаимосвязи, все друг другу помогают.